Так, здравствуйте, с вами Ирина Таро, и давайте посмотрим такой расклад. Чего вам не избежать? Что гремит? Что стучит в вашу дверь? Что гремит? Это скоро исполнится в течение недели. И что стучит? Это уже на пороге. Убираем негативные мысли, настраиваемся на хороший расклад. Итак, что гремит? Что гремит? Примирение с какой-то ситуацией или с каким-то человеком. Что гремит? Здесь в ближайшем будущем нерешительность, нестабильность. Здесь вы смиритесь с какой-то ситуацией по поводу планов на будущее. Да, смиритесь с этой ситуацией, где будет качели, нестабильность какая-то, да, нерешительность. Что гремит здесь? Что же гремит? Здесь зависимость, дьявол, созависимость, нестабильность. Здесь как будто вы будете находиться под влиянием, под давлением чьим-либо. Что гремит? В ближайшем будущем вы будете отмечать какой-то праздник. Что гремит? Что гремит, девочки мои? Здесь высшие силы дадут вам шанс, знаете, распрощаться со своими страхами, с которым вы были очень сильно привязаны, по дьяволу шли, да? И какие-то планы здесь, знаете, не решались на что-то, потому что находились в созависимости, и была какая-то нерешительность, да, как будто все спускали на самотек. И в ближайшем будущем эта ситуация изменится. Что гремит? Вы выберете правильное направление, будьте уверены в себе. Вы маг, вы творитель своей жизни, высшие силы вам дадут шанс почувствовать себя таким. Здесь достаток, стабильность идет, да? Стабильность в работе, стабильность в деньгах. Также вы будете здесь чувствовать себя на высоте. Вы не будете ни в чем нуждаться, будете уверены в себе. Сила к вам возвращается ваша. Что еще? Вы лидер. Ваши планы, и к вам будут прислушиваться люди. На вас будут обращать внимание. Что еще? Что еще гремит? Если были какие-то ограничения, вы чувствовали себя в позиции жертвы, да? Может, в работе, может, с другими людьми. Не могли принять какое-то действие. Здесь будет обнуление. Здесь будут перемены. Откроются новые возможности, новые варианты. Вы будете строить планы. Здесь раскрытие вашей интуиции с легкостью. Она поможет вам выйти из трудной ситуации также с планами на будущее, когда вы будете что-то обмозговывать. Здесь обращайтесь к своей интуиции, старайтесь прислушиваться. Раскрытие своей интуиции в будущем, которые через раскрытие своей интуиции здесь вы будете решать ваши намерения с легкостью. Здесь у кого-то здесь откроются эзотерические способности, девочки мои, которые вам были по судьбе, можно сказать, да? Что еще гремит? Что еще гремит? Что еще гремит, девочки мои? Здесь тяжеловато, конечно, вам было, да? Тяжеловато по поводу планов на будущее. Вам тяжело здесь идти с легкостью или на что-то решиться. Да, вы не знаете, как поступить с этими раскрытиями интуиции. Вы будете здесь все взвешивать, почему так, почему. Раскрытие интуиции здесь для вас будет какое-то новшество, да. Но это полюбите, это вам понравится. Тяжеловато, конечно, будет с этим справиться. У многих здесь откроются какие-то способности. Что еще гремит? Это ангелы-хранители гремят. Они будут вас поддерживать, и они будут вас сопровождать. Пришло время раскрытия вашей интуиции. Здесь страшный суд. Вы просили у высших сил. Избавьтесь от сомнений, поступайте по совести. Что гремит? Стабильность. Здесь зарабатывание денег. Вы будете чувствовать себя стабильным. Заключение контрактов, договоров.
Что еще гремит? Что еще гремит? А вы императрица. Здесь стабильность. Что гремит? Сила. Сила. Вы добьетесь поставленных целей. Успех гремит. Вот так. Исполнение желания. Что еще? Стучит в вашу дверь. Что стучит? Ну, вы в таком позиции, вы в доме находились, да? В убитом, можно сказать. Тут будут быстрые перемены. Так решили высшие силы. Больше такой ситуации в вашей жизни не повторится. Да? Где вы были безнадежным, можно сказать. Да? Кто-то находился в позиции отшельничества, кто-то в созависимости, кто-то никак не мог принять решение, связанное с финансами. Разные ситуации с работой, с отношениями. Тут будут быстрые перемены. Что еще стучит в вашу дверь? Новое начало. Новое начало. Здесь вы вот эту ситуацию оставите в прошлом, убитую ситуацию, да, где вы не можете ничего сделать, да, какой-то, знаете, вот конец, что-то заканчивается. И тут идут быстрые перемены. Это стучит уже в вашу дверь. Новое начало. Что-то новое ворвется в вашу жизнь. Так решили высшие силы. Удача вас ждет. Что-то заканчивается, новые перемены идут. Что еще стучит в вашу дверь? Подарки, помощь от высших сил, удача. Где вы будете четко и ясно принимать решения, да, здесь и сейчас. Да, как можно сказать, через карту Ленорман, коса, как коса эта карта, да, быстро сейчас. Нужно будет принимать какие-то действия. Что еще стучит в вашу дверь? Королева кубков. Королева кубков, королева жезлов. Здесь вы будете совместно что-то здесь предпринимать, что-то решать вместе с этими женщинами. Что еще стучит в вашу дверь? Что еще? Вы будете обговаривать планы на ближайшее будущее, но немножко будете сидеть в двойственности. Что еще стучит в вашу дверь? Будут какие-то ссоры, будут разногласия. Разрушится что-то, конфликтная ситуация, если у вас была на работе, это все остается в прошлом. Что еще стучит в вашу? Новые знакомства, подарки, терпение, новые связи. Здесь вы сможете победить какие-то обстоятельства, может быть, на работе, может, в отношении с другими людьми, коллегами, домочадцами, подругами, соседями, да, говорю разные варианты. Что еще стучит в вашу дверь? Получение каких-то знаний. Верховная жрица. Получение каких-то знаний. Что еще стучит в вашу дверь? Колесо фортуны. Вы выйдете из подвисшей ситуации, раскрытие новой интуиции, раскрытие ваших способностей, которые дадут вам перемены в вашей жизни. Это вам по судьбе, этого вам не избежать. По справедливости вы этого заслужили, так хотели, такие планы были у высших сил. Или была какая-то затрудненная ситуация, связанная с документальной сферой, и она не решалась. По судьбе пришло время этому решаться. Здесь колесо запустилось, здесь будут перемены. Закрутилось колесо вашей жизни, вашей судьбы. Здесь у многих проиграется новые знакомства. Это для вас будет как подарки от Вселенной для реализации поставленных целей, связанных с обучением или с документальной сферой. Что еще? Да, я же говорю, очень много будет общения с третьими лицами. Вы будете обдумывать планы решения. Здесь вы победитель, вы будете находиться в позиции лидера. А здесь эти люди будут проявлять к вам уважение. Здесь будет победа над какой-то ситуацией. Здесь у кого-то проиграется переезд. Будете обсуждать ситуацию, обдумывать планы, связанные с переездом. Или что-то поменять в своей жизни. Что еще стучит в вашу дверь?
Что еще? Ситуация изменится. Вы выйдете из агрессивной ситуации, где люди были к вам агрессивно настроены. Медленно, но верно вы идете к изменениям в вашей жизни. Передвижение будет очень много дорог. Вы получите какое-то известие агрессивного характера в ближайшем будущем. Что еще? У вас идет исполнение желаний. Ваши надежды, ваши планы исполняются. Вот это гремит. Вот это стучит в вашу жизнь. Здесь очень много будет общения через интернет. Вы сделаете шаг вперед. Поездка, дороги вас ожидают. Вы идете к исполнениям, желаниям. Ваши надежды и мечты осуществятся. Вот это гремит. Что еще гремит? Здесь стабильность, вы проявите свой императорский характер, настойчивость, усердие, где будете, знаете, вот как сказала, так будет, да? Все будете взвешивать за и против, свою настойчивость, да? Здесь вы будете сидеть на троне, уйдет какая-то бедность, недоговоренность. Что еще? Исполнение желаний. Здесь яркие события, дети вас порадуют, также в ближайшем будущем. Рядом с вами будет мужчина, который поможет вам выйти из какой-то бедности, из какой-то трудности. И этот мужчина, может быть, юрист, адвокат, или может ваш начальник, или ваш мужчина. Здесь будет стабильность. Может, этот мужчина находился на расстоянии. Здесь мужчина проявится, будет стабильность, договоренность с каким-то мужчиной, исполнение желаний, заключение каких-то договоров. Совет. Совет. Ну уж какой совет? Принимайте мужчину, короля кубков, который идет для семьи. Здесь любовь. И здесь все будет хорошо, девочки мои. Здесь все будет хорошо. У вас на пороге мужчина, любящий, который идет для стабильных отношений, для любви. Вы не будете находиться в одиночестве, да? Здесь идет достаток, исполнение желаний и стабильность. Как расклад назывался, я уже забыла. Пока ухожу в поток, я забываю. Но начало вы помните, да? Как назывался, то уже забыла. С вами была Рида Таро. Пишите, подписывайтесь, оставляйте свои комментарии. Вы прекрасно знаете, когда я ухожу в поток, я забываю начало расклада, о чем говорилось, да? Ну что, кому нужны личные расклады, я гадаю на куплю-продажу квартиры, также на отношения, стоит ли вкладываться, с чем мужчина идет и что будет у вас в будущем по работе, по финансам. Кому нужны личные расклады, я жду ваших предложений, ваших смс, и я вам помогу разрешить вашу жизненную ситуацию. Всем пока-пока, до свидания. Также делаю расклады перед Новым годом на Новый год, в ближайшее будущее.